Мне приходится назад. родителям объяснять, почему их сын да, не десантировался а с этим. Да. Так я же и сказал, что он конкретно не хватает вовремя. его на да. Где а там? Ні, это <существу> да запит... не помірний. Ну, давайте я не бачимо мені жаль. Я совпадаю з вами, але ж ви його позицію прийміть і подумайте, що він не треба рвати. Я його закачаю, тому що він прийшов із своїми. У нього є свої бачення для того, як він допобув. Ви бачите так, він бачить по-другому. Хватає, що за грудя. Не треба. Не треба, не треба. Можливо, можливо. Не треба хватати. А чому ти мене за руки? Треба по-другому говорити. Не треба. Об'ясніть людей. А ти зачем я за правду? Як друге діло? За уваження. Да, Так легко делать, правильно. Попробую легко. Я По возрасту. Военному человеку не надо это делать. Что? Да мне все равно на твое звание. Поверь, со мной люди стоят, за которых я отвечаю. А ты плаваешь по тем званиям, где люди не стоят. Это не я Пляк поэтому его. ничего не Вся, беру не и не тыкаю там. Когда он меня взял за руки и под руки, не, брал, да. не надо мне рассказывать, я даже чувствую, чувствую, что ты мне говоришь. И ты и мне, не ты. Я, что я, ты нормально. я нормально Я нормально тебе говорю. говорю. Рассказать, я что такое не Я вас прошу. Он пришел и все. Вы, вы не смогли ему объяснить. Не надо дальше углублять все эти. Я спросил один вопрос. Как с бокового люка десантироваться на ходу без Не производит. Ну, да. ну, да. ну, да. ну да. а гражданин, который защищает их да, от за и воюет.